Обнаженная босая девочка идет по раскаленному асфальту города. Ее желудок сжимается от голода, но более срочная миссия движет ею спасти больного брата. Она умоляет о помощи элегантного господина, но он ее игнорирует, пока она не хватает его за руку, прося денег на лекарства. Этот неожиданный акт доброты побуждает мужчину принять решение, которое изменит их жизни. То, что начиналось с простой финансовой помощи, превращается в глубокую трансформацию для всех них. Холодный ветер пронизывал до костей, когда Алиса брела по улицам Москвы, чувствуя каждый камешек под босыми ногами. Декабрьский вечер окутывал город серой пеленой, а витрины магазинов манили теплом и уютом, которые были так недостижимы для 12-летней девочки. Она остановилась перед большим рестораном, наблюдая за счастливыми семьями через огромные окна. Официанты в белоснежных рубашках грациозно скользили между столиками, разнося дымящиеся блюда. Желудок предательски заурчал, напоминая, что последний раз она ела вчера половину черствой булки, которую разделила с младшим братом Мишей. Миша. При мысли о нем сердце сжалось. Он лежал в их временном убежище, заброшенном здании на окраине города, сотрясаясь от кашля и жара. Последние 3 дня его состояние только ухудшалось, и Алиса понимала, без лекарств брат может не справиться. Отогнав мрачные мысли, она побрела к оживленному перекрестку. Светофор мигал желтым. Машины останавливались, и это был ее шанс. Алиса начала ходить между автомобилями, стуча в окна и прося милостыню. Большинство водителей делали вид, что не замечают ее, некоторые раздраженно отмахивались, а кто-то даже грозился вызвать полицию. Когда надежда почти угасла, она заметила черный представительский автомобиль с тонированными стеклами. За рулем сидел мужчина лет 40 в дорогом костюме. Его лицо выражало полное безразличие к окружающему миру. Алиса подбежала к машине и постучала в окно. Мужчина медленно опустил стекло, и девочка начала торопливо говорить: «Пожалуйста, помогите. Мой брат болен, ему нужны лекарства. Я 3 дня не могу собрать достаточно денег. Умоляю, хоть сколько-нибудь». Он смотрел на нее несколько секунд, словно оценивая искренность ее слов. Затем, не говоря ни слова, достал бумажник и протянул купюру. Алиса схватила деньги, даже не посмотрев номинал, и бросилась бежать в сторону ближайшей аптеки. «Подожди!» — вдруг услышала она твердый голос позади. Мужчина вышел из машины и направился к ней. «Сколько лет твоему брату?» «8», — ответила Алиса, крепче сжимая деньги в руке и готовясь бежать, если незнакомец окажется опасным. «Где он сейчас?» — Алиса колебалась. Рассказывать незнакомому человеку о их убежище было рискованно, но что-то в его глазах, какая-то затаенная боль, заставила ее довериться. «В старом здании на Пушкинской. Там тепло, и никто нас не трогает». Мужчина задумчиво кивнул. «Меня зовут Андрей Петрович. Я хочу помочь твоему брату. Настоящую помощь, не просто деньгами». Алиса недоверчиво посмотрела на него. За последние 2 года, после того, как они остались одни, она научилась не верить взрослым. Слишком часто их обещания оказывались пустыми. «Почему?» — спросила она прямо. «Потому что когда-то я не смог помочь тому, кто нуждался во мне больше всего», — ответил он после паузы. «Покажи мне, где твой брат. Обещаю, что не причиню вам вреда». Алиса долго смотрела в его глаза, пытаясь найти в них признаки лжи или угрозы, но видела только искренность и какую-то глубокую печаль. После минутного колебания она кивнула. «Хорошо, но сначала нужно купить лекарства». Андрей Петрович согласился, и они вместе направились в аптеку. Пока фармацевт собирал необходимые медикаменты, Алиса украдкой разглядывала своего неожиданного спутника. Его костюм явно стоил больше, чем они с Мишей когда-либо видели, но держался он просто, без высокомерия, свойственного богатым людям. Когда все лекарства были куплены, они сели в машину. Алиса давала указания, куда ехать, не переставая удивляться тому, как круто изменилась ее жизнь за последний час. Еще утром она не знала, где достать деньги на лекарства, а теперь едет в дорогом автомобиле с человеком, который почему-то решил им помочь. Здание, где они с Мишей нашли приют, появилось впереди.
серая, обшарпанная, с заколоченными окнами на первом этаже. Алиса почувствовала укол стыда, показывая такое место человеку в дорогом костюме. Но Андрей Петрович, казалось, не обращал внимания на окружающую обстановку. «Подождите здесь», — сказала Алиса, когда они подошли к входу. «Я сначала проверю, все ли в порядке». Она быстро поднялась по знакомой лестнице, перепрыгивая через выщербленные ступеньки. В их комнате, маленьком пространстве, где когда-то, видимо, был офис, горела свеча, освещая бледное лицо Миши. Миша лежал на старом матрасе, укрытый всеми одеялами, которые им удалось найти. Его лоб горел, а дыхание было прерывистым. Увидев сестру, он слабо улыбнулся. «Ты вернулась», — прошептал он хриплым голосом. «Да, и я принесла лекарство». Алиса присела рядом с братом, доставая из пакета антибиотики и жаропонижающее. «А еще там внизу человек, который хочет нам помочь». Миша с трудом приподнялся на локтях. «Какой человек?» «Его зовут Андрей Петрович. Кажется, он правда хочет помочь». Алиса помогла брату принять лекарство, поддерживая его голову. «Можно я его приведу?» Миша слабо кивнул, и Алиса спустилась за Андреем Петровичем. Когда они поднялись в комнату, мужчина на мгновение застыл в дверях. В тусклом свете свечи его лицо казалось постаревшим на 10 лет. «Здравствуй, Миша», — мягко произнес он, подходя ближе. «Как ты себя чувствуешь?» «Нормально», — ответил мальчик, пытаясь казаться сильнее, чем был на самом деле. Андрей Петрович присел рядом с матрасом и осторожно коснулся лба Миши. «У тебя высокая температура. Давно ты болеешь?» «Неделю», — ответила за брата Алиса. «Сначала был просто кашель, а потом стало хуже». «Нужно ехать в больницу», — решительно сказал Андрей Петрович. «Здесь слишком холодно и сыро. Без медицинской помощи он может серьезно заболеть». Алиса напряглась. «У нас нет денег на больницу». «Я заплачу», — просто ответил он. «Собирайте вещи». Сборы много времени не заняли. У детей почти ничего не было. Все их имущество уместилось в старый рюкзак, несколько поношенных вещей, потрепанная книжка сказок, единственная память о маме и маленький плюшевый медведь. Так Андрей Петрович без колебаний взял мальчика на руки. Миша был таким легким, что мужчина поморщился. Спустившись к машине, он осторожно уложил ребенка на заднее сиденье, где Алиса тут же села рядом с братом, положив его голову себе на колени. По дороге в больницу в салоне царила тишина. Алиса не отрывала взгляда от брата, а Андрей Петрович время от времени поглядывал на них в зеркало заднего вида. Что-то в этих детях затронуло в его душе давно забытые струны. В приемном отделении частной клиники их встретили сразу несколько врачей. Увидев состояние Миши, они немедленно начали действовать. Мальчика увезли на каталке, оставив Алису и Андрея Петровича в коридоре. «Не волнуйся», — сказал мужчина, заметив, как девочка нервно теребит край своей старой куртки. «Здесь лучшие врачи в городе. Они помогут твоему брату». «Почему вы это делаете?» — спросила Алиса, глядя ему прямо в глаза. «Почему помогаете нам?» Андрей Петрович долго молчал, словно собираясь с мыслями. Потом тихо произнес: «Потому что много лет назад у меня тоже был младший брат. Его звали Саша. Он заболел, когда наши родители едва сводили концы с концами. Мы не могли позволить себе хорошую больницу, и когда, наконец, нашли помощь, он не закончил фразу. Но Алиса поняла. В его глазах стояла та же боль, что она видела каждый раз, глядя на больного Мишу. «Я поклялся себе, что если когда-нибудь смогу помочь кому-то в подобной ситуации, я сделаю все возможное», — продолжил он после паузы. «Нельзя изменить прошлое, но можно попытаться сделать будущее лучше». Алиса молча кивнула. Впервые за долгое время она почувствовала, что не одна несет свою ношу. Рядом был человек, который действительно понимал, через что она проходит. Время тянулось мучительно медленно. Андрей Петрович принес им чай и сэндвичи из больничного кафе. Но Алиса едва притронулась к еде. Все ее мысли были с братом. Наконец к ним вышел врач. Его лицо было серьезным, но не мрачным. «У мальчика сильное воспаление легких. Мы начали интенсивное лечение. Сейчас его состояние стабилизировалось, но потребуется время для полного выздоровления». «Сколько времени?»
— спросила Алиса. «Минимум неделя в больнице, потом длительный восстановительный период. Нужно будет следить за его здоровьем, обеспечить правильное питание, теплое жилье. Об этом не беспокойтесь», — перебил его Андрей Петрович. «Я все оплачу и обеспечу детям нормальные условия». Врач кивнул и сообщил, что Мишу перевели в палату, где можно его навестить. Алиса первой вошла в светлую комнату, где ее брат уже спал, подключенный к капельнице. Его дыхание было ровным, а лицо не таким бледным, как раньше. Она осторожно села на край кровати и взяла его за руку. Андрей Петрович остался стоять у двери, наблюдая за этой сценой. В его голове крутились мысли о том, как странно устроена жизнь. Иногда самые случайные встречи могут изменить все. Прошла неделя с тех пор, как Миша оказался в больнице. Каждый день приносил маленькие, но значимые улучшения. Цвет вернулся к его щекам, дыхание стало свободнее, а кашель постепенно отступал. Алиса не отходила от брата, спала в кресле рядом с его кроватью. Несмотря на все попытки медсестер убедить ее отдохнуть в более комфортных условиях. Андрей Петрович приезжал дважды в день, утром перед работой и вечером после нее. Он привозил фрукты, книги, игрушки для Миши и чистую одежду для обоих детей. Алиса заметила, что вещи были точно их размера, и задумалась, как ему удалось это определить, не спрашивая. В один из вечеров, когда Миша уже спал, а Алиса сидела у окна, наблюдая за падающим снегом, Андрей Петрович присел рядом с ней. «Врачи говорят, через 3 дня его можно будет выписывать», — сказал он тихо, чтобы не разбудить мальчика. Алиса напряглась. Этот момент должен был наступить, но она старалась о нем не думать. Выписка означала, что им придется вернуться на улицу в холод и неизвестность. «У меня есть предложение», — продолжил Андрей Петрович, словно читая ее мысли. «В моей квартире есть 2 свободные комнаты. Они просто собирают пыль. Было бы лучше, если бы в них жили люди». Алиса повернулась к нему, недоверчиво глядя в глаза. «Вы предлагаете нам жить у вас?» «Да», — просто ответил он. «Мише нужен покой и правильное питание для полного выздоровления. А тебе нужно вернуться в школу». «В школу?» — эхом отозвалась девочка. Она не была в школе уже 2 года, с тех пор, как их жизнь перевернулась. «Конечно, ты умная девочка, Алиса. Образование — это путь к лучшей жизни». Она молчала, обдумывая его слова. Жить в настоящем доме, ходить в школу, и все это казалось таким далеким, почти нереальным. Но что-то в голосе Андрея Петровича, в его глазах, говорило, что он действительно этого хочет. «Почему ты?» — спросила она снова, как тогда, в первый день их встречи. «Почему вы продолжаете нам помогать?» Андрей Петрович долго смотрел в окно, прежде чем ответить. «Знаешь, после того, как не стало Саши, я полностью погрузился в работу. Строил бизнес, зарабатывал деньги, покупал все, что хотел. Но в какой-то момент понял, что все это не имеет смысла, если некому подарить тепло и заботу». Он помолчал, собираясь с мыслями. «Когда я увидел тебя на том перекрестке, такую решительную, готовую на все ради брата, это напомнило мне меня самого в твоем возрасте. Только тогда я не смог помочь, а сейчас могу». Алиса почувствовала, как к горлу подступает комок. За последние 2 года она научилась не плакать, слезы не помогали выжить на улице. Но сейчас, впервые за долгое время, она позволила себе быть просто 12-летней девочкой. «А если мы вам надоедим?» — спросила она дрожащим голосом. «Не надоедите», — улыбнулся Андрей Петрович. «К тому же мой дом слишком большой для одного человека. В нем должен быть детский смех». В этот момент Миша заворочался во сне и что-то пробормотал. Алиса тут же оказалась рядом с ним, поправляя одеяло. Андрей Петрович наблюдал за этой сценой, и его сердце сжималось от нежности и боли одновременно. «Подумай о моем предложении», — сказал он, поднимаясь. «Торопиться некуда. Решай, когда будешь готова». Следующие 3 дня пролетели незаметно. Миша становился все активнее, уже мог сидеть в кровати и с аппетитом ел. Врачи были довольны его прогрессом и подтвердили, что выписка возможна в намеченный срок. Алиса много думала над предложением Андрея Петровича. Она наблюдала за тем, как он общается с Мишей, терпеливо отвечает на бесконечные вопросы мальчика,
читает ему книги, рассказывает о своей работе. В такие моменты его лицо светлело, словно годы одиночества и печали отступали. В день выписки, когда все документы были подписаны и вещи собраны, Алиса подошла к Андрею Петровичу. «Мы согласны», — сказала она твердо. «Если ваше предложение все еще в силе». Его глаза засветились радостью. «Конечно, в силе. Поехали домой?» Это слово «домой» прозвучало так странно и так правильно одновременно. Миша, сидевший в инвалидном кресле, больничные правила требовали именно такого способа транспортировки, широко улыбнулся. Они вышли из больницы в морозный декабрьский день. Снег искрился на солнце, и весь мир казался чище и ярче. У входа их ждала уже знакомая черная машина. Квартира Андрея Петровича оказалась не просто большой, она занимала весь верхний этаж современного дома в центре города. Огромные окна от пола до потолка открывали захватывающий вид на заснеженную Москву. Алиса и Миша стояли в просторной гостиной, не решаясь сделать шаг, боясь испачкать идеально чистый паркет своей поношенной обувью. «Проходите, не стесняйтесь», — мягко подтолкнул их Андрей Петрович. «Это теперь ваш дом тоже». Миша первым осмелился двинуться с места. Несмотря на слабость после болезни, его глаза горели любопытством. Он медленно шел вдоль стены, разглядывая картины в строгих рамах и книжные полки, заполненные томами в кожаных переплетах. «А можно их почитать?» — спросил он, останавливаясь у одной из полок. «Конечно», — улыбнулся Андрей Петрович. «Все, что здесь есть, в вашем распоряжении. Но сначала давайте я покажу ваши комнаты». Он повел их по широкому коридору. Первая дверь открылась в просторную светлую комнату с большой кроватью, письменным столом у окна и встроенным шкафом. «Это будет твоя комната, Алиса», — сказал он. «Завтра съездим в магазин, купим все необходимое, одежду, школьные принадлежности». Алиса молча кивнула, все еще не веря в реальность происходящего. Комната была больше, чем вся та квартира, где они жили с родителями. Следующая дверь вела в похожую комнату, но с другой обстановкой. Здесь стоял компьютерный стол. На стенах висели карты мира и плакаты с космическими кораблями. «А это твоя комната, Миша», — объявил Андрей Петрович. «Надеюсь, тебе понравится». Мальчик застыл на пороге, широко раскрыв глаза. «Это все правда мне?» «Правда», — подтвердил Андрей Петрович. «И компьютер тоже твой. Когда окрепнешь, научу тебя им пользоваться». Миша осторожно подошел к столу и провел пальцем по гладкой поверхности монитора. «Спасибо, Жем», — прошептал он. «Ванная комната там», — Андрей Петрович указал на дверь в конце коридора. «А это моя спальня, если что-то понадобится ночью. И помните, вы здесь не гости. Это ваш дом». После небольшой экскурсии по квартире они вернулись в гостиную. Андрей Петрович заказал пиццу, решив, что в первый вечер можно отступить от правил здорового питания, предписанных врачами. За ужином Миша немного освоился и начал задавать вопросы. Почему в квартире так мало фотографий? Почему Андрей Петрович живет один? Есть ли у него семья? «Миша», — одернула его Алиса, — «не надо быть таким любопытным». «Ничего страшного», — покачал головой Андрей Петрович. «Это нормальные вопросы. Да, я живу один. Работа занимала все мое время. На личную жизнь его не оставалось. А фотографий мало, потому что иногда слишком больно смотреть в прошлое». Он замолчал, и дети не стали расспрашивать дальше. Что-то в его голосе подсказывало. Есть темы, которые лучше не трогать, по крайней мере, пока. После ужина Миша начал клевать носом. Сказывались впечатления дня и еще не до конца восстановленные силы. Андрей Петрович помог ему добраться до новой комнаты и устроиться в постели. «Спокойной ночи, да», — сказал он, укрывая мальчика одеялом. «Если что-то понадобится, зови». Алиса задержалась у кровати брата, как делала каждый вечер последние 2 года. Она поправила подушку, проверила, хорошо ли он укрыт. «Алиса», — позвал ее Андрей Петрович из коридора, — «можно тебя на минутку?» Она вышла к нему, настороженно глядя снизу вверх. «Завтра я договорился о встрече с директором школы», — сказал он. «Это хорошая школа, недалеко отсюда. Думаю, тебе там понравится». Алиса почувствовала, как к горлу подступает паника.
А как же Миша? Он еще слабый, ему нужен уход. За ним присмотрит Анна Ивановна, успокоил ее Андрей Петрович. Это моя домработница, она приходит 3 раза в неделю, очень добрая. Женщина, ты ей понравишься. Но, Алиса, он присел на корточки, чтобы их глаза были на одном уровне. Я знаю, как тяжело тебе доверить брата кому-то другому. Но ты больше не одна, позволь и себе быть ребенком. Ходить в школу, учиться, общаться со сверстниками. Миша в безопасности, обещаю. Он осмотрела в его глаза, такие же карие, как у нее самой, и видела в них искреннее беспокойство. Не жалость, не снисхождение, а настоящую заботу. «Хорошо», — наконец согласилась она. «Я попробую». Первый день в школе оказался для Алисы настоящим испытанием. Новая форма непривычно сидела на теле, а портфель с учебниками казался невероятно тяжелым после 2 лет жизни налегке. Когда Андрей Петрович высадил ее у ворот школы, ей пришлось собрать всю свою храбрость, чтобы не броситься обратно к машине. «Все будет хорошо», — сказал он, словно читая ее мысли. «Я заеду за тобой после уроков». Алиса кивнула и медленно пошла к зданию школы. Вокруг сновали ученики, кто-то смеялся, кто-то обсуждал домашние задания, кто-то спешил на урок. Обычная школьная жизнь, от которой она успела отвыкнуть. В кабинете директора ее ждала приятный сюрприз. Оказалось, что по многим предметам она не так сильно отстала, как боялась. Все эти месяцы она читала любые книги, которые удавалось найти, решала задачи в уме, чтобы не забыть математику. «У тебя хорошая база», — сказала директор, просматривая результаты предварительного тестирования. «Конечно, придется много заниматься, чтобы догнать программу, но я вижу, что ты способная девочка». Ее определили в 6 класс. Классная руководительница Марина Сергеевна тепло встретила новую ученицу и представила ее классу. Алиса заметила, как некоторые дети с любопытством разглядывают ее новую одежду и рюкзак, слишком дорогие для обычной школы. На первой перемене к ней подошла девочка с длинными рыжими косами. «Привет, я Катя», — улыбнулась она. «Хочешь сесть с нами на обеде?» Алиса колебалась. Часть ее хотела согласиться, другая часть все еще держала защитную стену, выстроенную за годы жизни на улице. «Давай», — наконец ответила она. «Спасибо». За обедом Катя и ее подруги расспрашивали Алису о прежней школе, о семье. Она отвечала уклончиво, стараясь не врать, но и не рассказывать правду. Как объяснить этим благополучным детям, что еще неделю назад она просила милостыню на улице? После уроков Андрей Петрович ждал ее у школы, как и обещал. Увидев его, Алиса почувствовала неожиданное облегчение, словно камень упал с души. «Как прошел день?» — спросил он, когда они сели в машину. «Нормально», — ответила она. «Только странно все это, словно я попала в другую жизнь». «Это и есть другая жизнь», — мягко сказал он. «Ты заслуживаешь ее». Дома их ждал Миша. Он сидел на диване в гостиной, укутанный пледом, и смотрел мультфильмы вместе с Анной Ивановной, пожилой женщиной с добрым лицом и седыми волосами, собранными в аккуратный пучок. «Алиса», — просиял мальчик, увидев сестру, — «а мы с Анной Ивановной пирог пекли, и она научила меня делать бумажные самолетики». Алиса внимательно посмотрела на брата. Он выглядел счастливым и спокойным. Кажется, ее страхи были напрасными. «Замечательный мальчик», — улыбнулась Анна Ивановна, собирая свои вещи. «Такой любознательный. Завтра обещала научить его вязать». После ее ухода они сели ужинать. Миша безумолку рассказывал о проведенном дне, о мультфильмах, которые посмотрел, о рецепте пирога. Андрей Петрович слушал с искренним интересом, задавал вопросы, смеялся над шутками мальчика. Вечером, когда Миша уже спал, а Алиса сидела за уроками в своей новой комнате, к ней зашел Андрей Петрович. «Я хочу кое-что тебе показать», — сказал он, протягивая старый фотоальбом. Алиса отложила учебник и взяла альбом. На первой странице была фотография 2 мальчиков. Одному лет 12, другому около 8. Старший обнимал младшего за плечи. Оба улыбались в камеру. «Это мы с Сашей», — тихо сказал Андрей Петрович. «За месяц до того, как он заболел». Алиса осторожно провела пальцем по фотографии. Молодой Андрей Петрович
был удивительно похож на нынешнего Мишу, те же вихрастые волосы, тот же задорный блеск в глазах. «Знаешь, что самое тяжелое?» — продолжил он, садясь рядом. «Не сам момент потери, а то, что приходит потом. Пустота, чувство вины, мысли о том, что мог бы сделать больше, действовать быстрее, найти другой выход». Он замолчал, погрузившись в воспоминания. Алиса молча перелистывала страницы альбома, разглядывая счастливые лица братьев на разных фотографиях. «Почему вы показываете мне это?» — спросила она наконец. «Потому что хочу, чтобы ты поняла, я знаю, через что ты прошла. Знаю, как страшно было остаться одной с младшим братом на руках. Знаю, как тяжело сейчас доверять кому-то чужому». Он осторожно взял ее за руку. «Но я не чужой, Алиса, и никогда им не буду». Шли недели. Зима медленно отступала, и вместе с ней таяли льдинки недоверия в сердце Алисы. Она привыкала к новой жизни, к школе, к домашним заданиям, к теплу и уюту настоящего дома. Миша окреп и тоже начал ходить в школу, быстро став любимцем учителей благодаря своей живости и любознательности. Андрей Петрович старался проводить с детьми все свободное время. По выходным они ходили в музеи, театры, зоопарк. Он терпеливо отвечал на бесконечные вопросы Миши о животных, самолетах, космосе. Помогал Алисе с уроками, особенно с математикой, которая давалась ей труднее всего. Однажды вечером, когда они вернулись с катка, Андрей Петрович учил детей кататься на коньках. Миша неожиданно спросил: «А можно называть тебя папой?» Вопрос повис в воздухе. Алиса замерла, не донеся чашку с какао до рта. Андрей Петрович медленно опустил газету, которую читал. «Миша?» Начало было Алиса, но брат перебил ее. «Почему нет? Он заботится о нас как папа. Живем мы вместе, и он нас любит, я знаю. Миша прав». Тихо сказал Андрей Петрович. «Я действительно вас люблю, но решать должны вы оба. Я не хочу заменять вашего настоящего отца. Наш настоящий отец ушел 2 года назад», — впервые заговорила об этом Алиса. «Просто собрал вещи и ушел. А мама не справилась. Она пыталась, правда пыталась, но...» Ее голос дрогнул. Андрей Петрович молча встал и обнял девочку. Миша тоже подбежал к ним, обхватив обоих руками. «Вы моя семья, Ю», — сказал Андрей Петрович. «И если хотите называть меня папой, называйте. Я буду счастлив». В тот вечер что-то изменилось в их отношениях. Словно последняя стена рухнула, последние сомнения растаяли. Они действительно стали семьей. Весна принесла новые перемены. Андрей Петрович теперь уже просто папа, начал брать меньше работы, чтобы проводить больше времени с детьми. Его кабинет, раньше заваленный бумагами и документами, постепенно превращался в семейную комнату, где они вместе играли в настольные игры, смотрели фильмы, читали книги. Алиса все лучше училась в школе. Ее природная сообразительность и упорство помогли быстро нагнать программу. Учителя хвалили ее за успехи, а одноклассники перестали воспринимать как новенькую, она стала своей. Катя, та самая рыжая девочка, стала ее лучшей подругой. Однажды она пришла в гости, и Алиса впервые не постеснялась пригласить кого-то в их новый дом. «У тебя такой классный папа», — сказала Катя, когда они сидели в комнате Алисы. «И брат забавный. Вы так похожи все трое». «Правда?» — удивилась Алиса. Она никогда не замечала внешнего сходства с Андреем Петровичем. «Ну, да. Особенно, когда улыбаетесь. И глаза у вас одинаковые, добрые такие». Вечером, лежа в постели, Алиса думала о словах подруги. Может быть, дело не во внешнем сходстве. Может быть, они просто научились быть счастливыми вместе? В выходные Андрей Петрович объявил, что у него сюрприз. Он повез их за город, где оказался небольшой частный аэродром. Там их ждал настоящий самолет. Маленький, двухместный, но настоящий. «Я взял несколько уроков пилотирования», — объяснил он, глядя на восторженные лица детей. «Сегодня мой инструктор разрешил взять пассажиров. Кто хочет полетать?» «Я», — подпрыгивал Миша. Алиса колебалась. Высота немного пугала ее, но, увидев, с какой нежностью Андрей Петрович помогает Мише надеть спасательный жилет, как терпеливо объясняет правила безопасности, она поняла, с ним не страшно. Полет над Москвой оказался волшебным.
Алиса, преодолев первоначальный страх, не могла оторвать глаз от панорамы города, раскинувшегося внизу, как огромная карта. Миша восторженно показывал на знакомые здания, а Андрей Петрович рассказывал о принципах управления самолетом. «Когда я вырасту, стану пилотом», — заявил Миша после приземления, все еще переполненный впечатлениями. «А я думала, ты хотел быть врачом», — поддразнила его Алиса. «Можно быть и тем, и другим. Буду летать и лечить людей». Андрей Петрович рассмеялся. «С такой целеустремленностью ты всего добьешься, сынок». Это слово «сынок» прозвучало так естественно, что никто даже не обратил на него особого внимания. Оно просто было правильным, как и все, что происходило в их жизни в последнее время. Вечером того же дня Андрей Петрович собрал детей в гостиной для серьезного разговора. «Я думаю, нам пора сделать все официально», — сказал он. «Я хочу оформить опекунство над вами. Это значит, что по закону я стану вашим официальным представителем». Алиса напряглась. «А если наш настоящий отец вернется?» «Он не вернется», — тихо сказал Миша. «Он даже не попытался нас найти за все это время». Андрей Петрович осторожно положил руку на плечо мальчика. «Правовые вопросы мы решим. Главное, чего хотите вы сами?» «Я хочу, чтобы ты был нашим папой», — твердо сказал Миша. «По-настоящему». Алиса молчала, обдумывая ситуацию. Часть ее все еще цеплялась за прошлое, за память о времени, когда они были обычной семьей. Но другая часть понимала, то время не вернуть. А здесь и сейчас у них есть человек, который действительно их любит. «Я согласна», — вот наконец сказала она. «Но у меня есть условие». «Какое?» — спросил Андрей Петрович. «Ты должен пообещать, что никогда нас не бросишь, что бы ни случилось». Он притянул обоих детей к себе и крепко обнял. «Клянусь, вы моя семья навсегда». Следующие недели были наполнены хлопотами. Оформление документов, встречи с юристами, сбор необходимых справок. Андрей Петрович старался оградить детей от бюрократической стороны процесса, но они все равно волновались. Особенно переживала Алиса. Ночами она часто не могла уснуть, прокручивая в голове различные сценарии. Что, если что-то пойдет не так? Что, если их снова разлучат? Одну из таких бессонных ночей она услышала тихие шаги в коридоре. Выглянув из комнаты, увидела Андрея Петровича, который шел на кухню. «Тоже не спится?» — спросил он, заметив ее. Алиса кивнула и пошла за ним. На кухне он налил им обоим молока и достал печенье. Совсем как делала когда-то мама, когда Алисе не спалось. «Знаешь», — сказал он, помешивая ложечкой в стакане, «когда я потерял Сашу, мне казалось, что больше никогда не смогу быть счастливым. Работа стала единственным спасением. Там не нужно было думать о личном, о чувствах». Он помолчал, собираясь с мыслями. «А потом появились вы, и я понял, что жизнь дает второй шанс. Не чтобы забыть прошлое, а чтобы построить новое будущее. Я тоже иногда думаю о маме», — призналась Алиса. «Особенно, когда мы все вместе. Мне кажется, она была бы рада, что мы нашли тебя. Расскажи мне о ней», — попросил Андрей Петрович. И Алиса рассказала о том, как мама пела им перед сном, как учила Мишу читать, как плела Алисе косички каждое утро перед школой, как пыталась держаться ради них, когда отец ушел, как постепенно теряла силы, пока однажды просто не смогла встать с постели. Андрей Петрович слушал, не перебивая. Когда Алиса закончила, он тихо сказал: «Она была сильной женщиной и вырастила сильных детей». «Знаешь, что самое странное?» — спросила Алиса. «Раньше, когда я вспоминала о маме, было только больно. А сейчас я могу вспоминать хорошее. Словно эта боль, наконец, начала проходить». Весна полностью вступила в свои права, когда пришло официальное разрешение на опеку. Андрей Петрович решил отметить это событие особенным образом. Он взял отпуск на работе и организовал поездку на море. Для Миши и Алисы это было первое путешествие в жизни. Они с восторгом разглядывали самолет, в котором летели, гораздо больше того, на котором катал их Андрей Петрович. Завороженно смотрели в иллюминатор на проплывающие внизу облака. «Смотри, они как вата!» — восклицал Миша, прижавшись носом к стеклу. Отель оказался настоящим дворцом, с огромным бассейном, пальмами в холле и видом на море. Из каждого окна. Дети не могли поверить, что будут жить здесь целую неделю.
«Нам нужно купить купальные костюмы», — сказал Андрей Петрович после заселения. «И много солнцезащитного крема, у вас очень светлая кожа». Они отправились в торговый центр при отеле. Алиса впервые в жизни выбирала себе купальник. Простой черный, но очень красивый. Миша настоял на плавательных шортах с рисунком кораблей. Вечером, когда они вышли на пляж, солнце уже клонилось к закату. Море переливалось золотом, а песок был теплым и мягким под босыми ногами. «Можно купаться?» — спросил Миша, подпрыгивая от нетерпения. «Сначала надо научиться плавать», — улыбнулся Андрей Петрович. «Завтра начнем уроки». Они расстелили покрывало на песке и сели смотреть на закат. Алиса положила голову на плечо Андрея Петровича, а Миша устроился у него на коленях. «Знаете, о чем я думаю?» — сказал вдруг Андрей Петрович. «О том, как удивительно устроена жизнь. Иногда самые тяжелые испытания приводят к самому большому счастью». «Как это?» — спросил Миша. «Ну, смотри, если бы ты не заболел той зимой, Алиса не пошла бы просить помощи. Мы бы никогда не встретились. А сейчас мы здесь вместе, и вы — самое лучшее, что случилось в моей жизни». Алиса почувствовала, как на глаза наворачиваются слезы. Но это были не грустные слезы, наоборот. Они были наполнены счастьем и благодарностью. Следующие дни пролетели как один миг. Андрей Петрович учил детей плавать в бассейне. Потом они осторожно пробовали свои силы в море. Миша оказался способным учеником и быстро освоил основные движения. Алиса была более осторожной, но и она постепенно преодолела страх воды. По вечерам они гуляли по набережной, ели мороженое, смотрели на звезды. Андрей Петрович рассказывал им о созвездиях, а Миша мечтал о том, как однажды полетит в космос. «А ты бы отпустил меня в космос?» — спросил он однажды. «Конечно», — ответил Андрей Петрович. «Я буду поддерживать любую вашу мечту. Главное, чтобы вы были счастливы». В последний вечер перед отъездом они устроили особенный ужин в ресторане на берегу моря. Алиса надела новое платье, купленное специально для этого случая, а Миша щеголял в костюме, делавшем его похожим на маленького бизнесмена. «У меня есть тост», — сказал Андрей Петрович, поднимая бокал с соком. Алкоголь он не пил принципиально. «За нашу семью. За то, что мы нашли друг друга. За все приключения, которые ждут нас впереди. За семью», — эхом отозвались дети, чокаясь своими бокалами. После ужина они еще долго сидели на пляже, слушая шум волн и строя планы на будущее. Миша хотел собаку и уроки пилотирования. Алиса мечтала о занятиях музыкой. Она всегда хотела научиться играть на пианино. Андрей Петрович обещал подумать над этими просьбами. Хотя по его глазам было видно, он уже решил сказать «да». Возвращение домой после отпуска принесло новые сюрпризы. В гостиной их ждало великолепное пианино. А в кабинете Андрея Петровича теперь стояла клетка с золотистым ретривером, 3-месячным щенком, которого он заранее заказал в питомнике. «Его зовут Лучик», — сказал Андрей Петрович, наблюдая за восторженной реакцией детей. «Конечно, он потребует много внимания и заботы». Договорить он не успел. Миша уже обнимал щенка, а тот радостно вылизывал его лицо. Алиса стояла у пианино, осторожно касаясь клавиш, словно боясь, что инструмент исчезнет. «Я договорился с преподавательницей музыки», — сказал Андрей Петрович, подходя к ней. «Она будет приходить 3 раза в неделю, а в свободное время можешь практиковаться сколько захочешь». «Спасибо», — прошептала Алиса, обнимая его. «За все спасибо». Жизнь наполнилась новыми звуками, мелодичными переливами пианино, радостным лаем, Лучика, смехом Миши, играющего со щенком. Дом словно ожил, наполнился энергией и теплом. Алиса оказалась способной ученицей. Ее длинные пальцы, казалось, были созданы для музыки. Она часами могла сидеть за инструментом, разучивая новые произведения. Андрей Петрович часто заставал ее за пианино поздно вечером, когда она думала, что все уже спят. Миша взял на себя основную заботу о Лучике. Он составил расписание кормления и прогулок, исправно убирал за щенком и учил его командам. Удивительно, но именно ответственность за живое существо помогла мальчику окончательно избавиться от последствий той страшной болезни. Однажды, вечером, когда они все вместе сидели в гостиной,
Алиса играла простую мелодию на пианино. Миша лежал на ковре с Лучиком, а Андрей Петрович читал книгу, и раздался звонок в дверь. На пороге стоял высокий мужчина с помятым лицом и неопрятной одеждой. От него пахло алкоголем. «Где мои дети?» – спросил он хриплым голосом. Алиса, услышав этот голос, замерла. Пальцы застыли над клавишами. Миша крепче обнял Лучика, который начал тихо рычать. Это был их отец. Андрей Петрович спокойно встал между ним и детьми. «Вам лучше уйти, сказал он твердо. «Это мои дети», — повысил голос мужчина. «Я имею право...» «Вы потеряли все права, когда бросили их 2 года назад». Голос Андрея Петровича был тихим, но в нем чувствовалась сталь. «У меня есть официальная опека. Уходите, пока я не вызвал полицию. Я их отец...» «Нет», — вдруг сказала Алиса, вставая из-за пианино. «Наш отец здесь. Это он», — она показала на Андрея Петровича. «А ты просто человек, который когда-то нас бросил». Миша подошел к сестре и взял ее за руку. Лучик встал перед детьми, продолжая рычать на незнакомца. Что-то в этой картине, дети, поддерживающие друг друга, защищающий их пес, и мужчина, готовый на все ради их безопасности, заставило биологического отца отступить. «Вы еще пожалеете», — пробормотал он, разворачиваясь к двери. «Нет», — спокойно ответил Андрей Петрович. «Пожалеете вы о том, что потеряли самое ценное в своей жизни». Когда дверь закрылась, в квартире повисла тишина. Лучик перестал рычать и теперь тыкался носом в руки детей, словно проверяя, все ли с ними в порядке. «Простите», — сказал Андрей Петрович, обнимая детей. «Я должен был предвидеть, что такое может случиться». «Ты не виноват», — ответила Алиса. «И спасибо, что защитил нас. Всегда буду защищать», — просто ответил он. «Вы моя семья». В ту ночь дети спали в комнате Андрея Петровича. Лучик устроился на полу рядом с кроватью, как верный страж. А сам Андрей Петрович долго не мог уснуть, глядя на спящие лица своих детей и думая о том, как многое может изменить любовь. После появления биологического отца Андрей Петрович принял дополнительные меры безопасности. Он установил новую систему сигнализации, нанял охрану для наблюдения за домом и настоял, чтобы детей в школу отвозил и забирал личный водитель. Но главные изменения произошли в самих детях. Они стали еще ближе друг к другу и к Андрею Петровичу. Словно та встреча окончательно утвердила в их сознании: они настоящая семья. Алиса продолжала заниматься музыкой с удвоенным усердием. Ее учительница говорила, что у девочки настоящий талант. Через 3 месяца после начала занятий она уже могла играть несложные произведения Моцарта и Шопена. «Знаешь, — сказала она однажды Андрею Петровичу, — когда я играю, мне кажется, что мама меня слышит. Она любила классическую музыку. Уверен, она гордится тобой», — ответил он, целуя ее в макушку. Миша тоже нашел свое призвание. Помимо заботы о Лучике, он начал посещать авиамодельный кружок. Его комната постепенно заполнялась моделями самолетов, которые он собирал с удивительным терпением и вниманием к деталям. Однажды в субботу Андрей Петрович собрал семейный совет. «У меня есть предложение», — сказал он. «Я думаю, нам нужен дом побольше, с садом для Лучика, с отдельной музыкальной комнатой для Алисы, с мастерской для моделей Миши». «Мы переезжаем?» — спросил Миша. «Только если вы согласны. Я присмотрел хороший дом за городом. Там чистый воздух, много пространства. До школы, правда, придется ездить подольше, а можно посмотреть», — поинтересовалась Алиса. В тот же день они поехали смотреть дом. Это было красивое двухэтажное здание, окруженное старыми деревьями. Просторная веранда выходила в сад, где уже цвели яблони и вишни. Дети были в восторге. Миша сразу присмотрел себе комнату с видом на сад, а Алиса влюбилась в светлую гостиную с высокими потолками. Идеальное место для пианино. «Здесь даже есть бассейн», — радостно сообщил Миша, обследовав территорию. «И беседка. А можно будет построить домик на дереве?» «Конечно», — улыбнулся Андрей Петрович. «Все можно». Лучик тоже одобрил новое место. Он носился по саду, гоняя бабочек и принюхиваясь к новым запахам. «Значит, переезжаем?» — спросил Андрей Петрович, глядя на счастливые лица детей. «Переезжаем», —
хором ответили они. Вечером, когда они вернулись в квартиру, Алиса села за пианино и начала играть что-то новое, светлое, радостное, произведение, которое, казалось, отражало их настроение. «Что это?» — спросил Андрей Петрович. «Не знаю», — ответила она, не переставая играть. «Просто сочиняю. Про нас, про новый дом, про то, как мы счастливы». Он слушал ее музыку и думал о том, как удивительно сложилась их жизнь. 3 одиноких сердца нашли друг друга и создали семью, настоящую, крепкую, любящую. Переезд назначили на следующий месяц. Начались приятные хлопоты, выбор мебели, обсуждение дизайна комнат, планирование сада. Каждый вечер они собирались вместе и мечтали о том, как будут жить в новом доме. День переезда выдался солнечным и теплым, словно сама природа благословляла их новое начало. Грузчики методично переносили мебель и коробки, а Андрей Петрович с детьми занимались самым ценным – личными вещами, фотографиями, любимыми игрушками Миши, нотами Алисы. Лучик носился по новому саду, исследуя каждый куст и каждое дерево. Его радостный лай разносился по всей территории, создавая атмосферу праздника. «Смотрите, что я нашел на чердаке!» — крикнул Миша, спускаясь по лестнице с большой картонной коробкой. В ней оказались старые фотоальбомы, оставленные предыдущими владельцами. «Нужно их вернуть», — сказала Алиса, но Андрей Петрович покачал головой. «Я уже спрашивал об этом. Прежние хозяева сказали, что мы можем оставить все, что найдем в доме. Они переехали в другую страну и хотели начать жизнь с чистого листа». Вечером, когда основные вещи были разложены, они устроились на веранде. Алиса принесла свой новый альбом для фотографий, большой, в кожаном переплете с золотым тиснением «Наша семья» на обложке. «Давайте соберем нашу историю», — предложила она, — «с самого начала». Они достали все фотографии, которые у них были, снимки из больницы, где Миша выздоравливал, первые дни в квартире Андрея Петровича, школьные фотографии, их путешествие на море, Миша с Лучиком, Алиса за пианино. «А это что?» — спросил Миша, доставая конверт из кармана куртки Андрея Петровича. Внутри оказались старые фотографии. Андрей Петрович в детстве с братом Сашей. Они были так похожи на Мишу и Алису, что захватывало дух. «Можно их тоже добавить в альбом?» — спросил Миша. «Ведь Саша тоже часть нашей семьи, правда?» Андрей Петрович не смог сдержать слез. Он крепко обнял сына и прошептал: «На правда, спасибо тебе». Алиса начала аккуратно размещать фотографии в альбоме, подписывая каждую. Под снимком Андрея Петровича с Сашей она написала: «Наши ангелы-хранители, они свели нас вместе». Постепенно на страницах альбома разворачивалась история их семьи. История о том, как боль и одиночество превратились в любовь и счастье. История о том, как 3 разбитых сердца срослись в одно целое. «Знаете, что я думаю?» — сказал вдруг Андрей Петрович. «Нам нужно устроить настоящее новоселье. Пригласить друзей, учителей, одноклассников, показать всем наш новый дом и нашу семью. И испечь большой торт», — добавил Миша. «И я сыграю на пианино», — улыбнулась Алиса. «Ту мелодию, которую сочинила, я ее закончила». «Отличная идея», — согласился Андрей Петрович. «Устроим праздник в следующие выходные». Они сидели на веранде до поздней ночи, планируя предстоящее торжество, делясь мечтами о будущем, вспоминая прошлое. Лучик дремал у их ног, иногда поднимая голову и с любовью глядя на своих людей. Перед сном Алиса долго стояла у окна своей новой комнаты, глядя на звездное небо. Она думала о маме, о том, как жизнь неожиданно может измениться, о том, что иногда нужно пройти через тяжелые испытания, чтобы найти настоящее счастье. В соседней комнате Миша раскладывал свои модели самолетов на новых полках, что-то тихонько напевая себе под нос. Из кабинета Андрея Петровича доносился стук клавиатуры. Он работал над приглашениями на новоселье. Дом постепенно погружался в сон, наполненный теплом и любовью. Это был их дом, их крепость, их новое начало. День новоселья выдался именно таким, как они мечтали. Сад украсили гирляндами и фонариками. На лужайке установили столы с угощениями. А в гостиной Алиса расставила ноты для своего первого настоящего концерта. Гости начали прибывать после полудня. Одноклассники Алисы и Миши с родителями
Учителя, коллеги Андрея Петровича, Анна Ивановна с мужем, даже врач, который когда-то лечил Мишу. Дом наполнился голосами, смехом, музыкой. Лучик, нарядный, с новым голубым бантом на ошейнике, важно встречал гостей, позволяя детям себя гладить и угощать лакомствами. «Какой удивительный дом!» — говорили гости, осматривая просторные комнаты, восхищаясь садом, любуясь видом из окон. «Какие замечательные дети!» — заслышалось то тут, то там, как они похожи на отца. И каждый раз, когда кто-то называл его отцом, Андрей Петрович чувствовал, как его сердце наполняется гордостью и любовью. Кульминацией вечера стал концерт Алисы. Она села за пианино в своем новом белом платье, на мгновение замерла, собираясь с мыслями, а потом ее пальцы коснулись клавиш. Полилась музыка, светлая, чистая, полная любви и надежды. Это была история их семьи, рассказанная языком мелодии. История о потерях и обретениях, о боли и исцелении, о том, как случайная встреча может изменить всю жизнь. Когда последние ноты растаяли, в воздухе в гостиной на минуту воцарилась абсолютная тишина. А потом грянули аплодисменты. «Это было прекрасно», — сказал Андрей Петрович, обнимая дочь. «Ты молодец». Миша тоже подбежал к сестре. «А теперь мой сюрприз». Он вытащил из-за пианино большой сверток и протянул Андрею Петровичу. Внутри оказалась модель самолета, точная копия того, на котором они впервые поднялись в небо. «Я 3 недели ее собирал», — гордо сообщил мальчик. «Смотри, тут даже наши фигурки есть». Действительно, в кабине самолета сидели 3 маленькие фигурки — пилот и 2 пассажира. Семья, объединенная небом и любовью. Вечер продолжался. Гости танцевали на лужайке, дети играли с Лучиком, взрослые вели неспешные беседы. А когда стемнело, Андрей Петрович устроил сюрприз. Фейерверк раскрасил небо над их новым домом всеми цветами радуги. Поздно вечером, когда гости разошлись, а Миша уже спал в своей комнате, Алиса и Андрей Петрович сидели на веранде, глядя на звезды. «Папа», — сказала Алиса, впервые называя его так, — «спасибо тебе за все». «Это вам спасибо», — ответил он, крепко обнимая дочь, — «за то, что подарили мне новую жизнь, новый смысл, новую семью». Они долго сидели в тишине, слушая ночные звуки сада, шелест листьев, далекий лай Лучика, который совершал свой последний обход территории перед сном. Над их домом сияли звезды. Те же самые звезды, что когда-то освещали путь маленькой девочки, искавшей помощи для больного брата. Те же звезды, что видел молодой человек, потерявший брата и смысл жизни. Те же звезды, что теперь благословляли их новую, счастливую семью. Потому, что иногда самые темные ночи приводят к самому яркому рассвету. Иногда самые тяжелые испытания открывают путь к самому большому счастью. И иногда настоящая семья создается не узами крови, а узами любви, верности и заботы. Конец истории. Дорогие слушатели, мы надеемся, что история Алисы, Миши и Андрея Петровича тронула ваши сердца. Чтобы продолжить это эмоциональное путешествие, мы подготовили для вас специальный плейлист с похожими историями о любви, надежде и семейных ценностях. Найдите его, нажав на кнопку слева. Если вам понравилась эта история, не забудьте подписаться на наш канал и поставить лайк. Каждый день мы публикуем уникальные истории, которые исследуют сложности и красоту человеческих отношений. Ждем ваших комментариев и делитесь своими мыслями о том, как эта история затронула ваше сердце. До новых встреч!